Я был еще зеленым мальцом, лет 8-9. Жил я в самой обычной пятиэтажке. Двор был на 2 дома. Воевали по-детски с пацанами. Разборки и так далее. У нас была компания 10 человек. Все одного возраста. Учились вместе с 1 класса. Постоянно кучковались. И жил в нашем доме паренек один. Он помладше был, 6 лет. Или что-то около того. Его все страшно обижали. Нет, он не был больной. Просто был приемным ребенком. Жил с приемной матерью, без отца. Мать его странная была. Слишком увлекалась алкоголем. Поговаривали, что она ведьма. Да и выглядела необычно. Бусы всякие, браслеты там. Ну так вот, обижали этого мальчугана пацаны с соседнего двора. Но мы его постоянно защищали. Насмотрели всяких фильмов героических. Он к нам привязался. Вечно за нами вился хвостиком. Подражать пытался. Но и мы его как-то полюбили. Неплохой он оказался паренек. Жили мы с ним в соседних квартирах. А между нашими комнатами была стена. Сами понимаете, с какой звукоизоляцией. В общем, у нас перед сном была такая традиция. 3 стука по стене от него, 3 стука от меня в ответ. После этого он понимал, что все окей, и засыпал. И так было почти каждую ночь. Но потом произошло что-то непонятное. Он просто перестал выходить гулять. Но вечером в 10-11 он продолжал давать 3 стука в стену. Ну я пацанам сказал, что заболел он, наверное. Зайти к нему было боязно. Помните, я про мать его жуткую говорил? Мы оба жили на 1 этаже. И вскоре под окнами его стало неприятно пахнуть. Однажды, возвращаясь с друзьями после очередных путешествий по ближайшим стройкам, видим такую картину. Стоит полицейская машина и скорая, а из подъезда выносят тела под простыней. Вонь неимоверная. На следующий день услышали от бабок, что этот паренек с мамой повесились. Ее нашли в петле, в ванной. Сын был повешен на люстре в комнате. Вешала, видимо, мать, потому что пацаненок весь был в синяках и порезах. Ты, наверное, догадался, что здесь страшного. До самого последнего дня, пока их не нашли, паренек стучал в стену. А умерли они за несколько недель до этого. Я не мог спать потом месяц. Даже сейчас, в 19 лет, иногда накатывает страх, хоть я и давно не живу в этой квартире.